ситуация, которая сложилась по этим улицам, сейчас, скажем так, мягко говоря, плачевная. Уже в нескольких местах провалилась дорога, провалился тротуар, плитка, и на этом процесс не останавливается. И э, с тем движением, которое сейчас есть на улице Борно-Скресенска, нарушение этих правил, которые есть, а правила одни, здесь пешеходная улица, если ей ездить, может, только ездить по пропускам. Но большинство жителей и водителей игнорируют эти все правила. То есть мы намерены с помощью депутатского корпуса вынести на проект решения на сессию для того, чтобы полностью закрыть улицу Соборной крестьянской для проезда, для того чтобы она больше и дальше не проваливалась. Есть схема, утверждена в том числе и мирским главою Погоджена с ГАИ, где указано, кто и как может сюда же заезжать. Ну понятно, сюда должны заезжать службы, которые обслуживают эту улицу, то есть уборка, скорая помощь, пожарные. Ну и в случае каких-то предвиденных ситуаций, то же самое с помощью, скажем так, соответствующих погоджень будет произведен заезд. Но такой хаотичный проезд, который есть сейчас, такого быть априори не будет и он не должен быть. Даже если эта улица будет, дай бог, получится отремонтирована. То есть мы, я думаю, с 1 ноября ставим здесь шлагбаум, ставим здесь определенные э, заграждения для того чтобы тут не было проезда условия ГАИ э, чтобы сделать здесь была круглосуточная охрана э, которая могла пустить необходимые службы для заезда на эту улицу но опять повторюсь хаотично такого проезда по этой улице уже не будет мы видим что творится э, в двух местах действительно серьезные провалы а в нескольких местах пока пока проседание но при таком движении будет то же самое в тех местах